Я не мастер рассказывать анекдоты так, как это делал виновник нашего сегодняшнего мероприятия. Но с одной неповской песенкой у меня связана забавная история. Как говорил один коллега Аркадия Северного, может это правда, может и неправда. Случилась она на гастролях театра имени Щерса музыкально-драматического в городе Бердянске. Там в ресторации в дневное время, когда подавали комплексные обеды, я зашел со своим другом, покойным Сашей Данченко. Он был большой ловелас, большой Дон Жуан и плейбой, молодой повеса, можно сказать. Там сидела одинокая дама бальзаковского возраста, явно скучающая, может быть, даже как-то выказывающая, демонстрирующая то, что ей скучно. Сашка к ней, так сказать, подканал, они разговорились. Все это закончилось взаимной симпатией, и они отправились к этой вдовушке в частный сектор, где было изобилие напитков. И когда уже, так сказать, порыв не терпел, так сказать, перерыва, она рухнула в его объятия, но попросила выключить свет. А мой покойный друг был, в общем, человек такой, ну, с фантазией, аморальный, и ему это не понравилось. Но тем не менее, когда он потянулся к выключателю, она буквально впила с него когтями и истерически возопила, что ни в коем случае делать этого нельзя. И тут он нащупал какой-то предмет, что-то наподобие жемчужины, может быть, чего-то такого из бижутерии. И тут же, поскольку еще раз, человек, для этого человека моральных норм не существовало, он его аккуратненько припрятал, положил в карман на ощупь. И снова потянулся к выключателю. Но дама категорически требовала, чтобы они оставались в темноте. Так в темноте он собрал свои манатки, плюнул и покинул этот звездный зал, этот будуар. Но потом, оказавшись на улице под фонарем на остановке, он извлек свою добычу и увидел, что на ладони его прокуренной и порочной лежал стеклянный вставной глаз. Я однажды ночью лунной повстречался с девой чудной. Дева та была краса, а не девчонка чудеса. Дева та была краса, не девчонка чудеса. Дева та была актриса по прозванию Василиса. Шейка, ручки, волоса, не девчонка чудеса. Шейка, ручки, волоса, не девчонка чудеса. Я с ней долго не возился, взял да из дуру оженился. И теперь, друзья, я каюсь, не живу, а только маюсь. И теперь, друзья, я каюсь, не живу, а только маюсь. За ночь потемнели губы, на столе лежали зубы. Вместо дивных русых кос там торчал крысиный хвост. Вместо дивных русых кос там торчал крысиный хвост. Один глаз лежал в стакане, остальное на диване. И взяла меня тут злость, где не схватишь всюду кость. И взяла меня тут злость, где не схватишь всюду кость. Так однажды ночью лунной повстречался с девой чудной. Дева та была краса, а не девчонка чудеса. Дева та была краса, а не девчонка чудеса. Вот так вот.